Одну простую сказку, а может и не сказку, а может непростую, хотим вам рассказать. Ее мы помним с детства, а может и не с детства, а может и не помним, но будем вспоминать. Нам помнится в вороне кар-кар-кар-кар-кар-кар-кар, а может быть собаки, а может быть корови, мум-мум-мум-мум-мум-мум. Однажды повезло. Встаньте в круг. Уже встаю. Возьмитесь за поручни. Где? Закройте глаза. Дышите глубоко. Не подглядывайте. Мы были моложе, казалось, целый мир держали в руке. Мы были очень друг на друга похожи и говорили на другом языке. Эй, друг, прыгнем до космозов, давай, но только флайер быстрей. Эй, друг, кефира налей, мы станем чище и намного добрей. 15 лет назад мы в космос летали, с уроков бегали на Марс и Луну. Мы шли вперед и были в самом начале, и поголовно влюблены все в одну. Эй, друг, прыгнем до космозов, давай, но только флайер быстрей. Эй, друг, кефира налей, мы станем чище. Мы стали старше, мы слегка повзрослели, но все равно еще в начале пути. А что сказать мы ей тогда не успели, так мы все скажем. Я хочу пожелать счастья в день ее первого дня рождения.
Я уже пришла на здоровье в первую очередь. И главное, что я хочу пожелать, это мира. Мира в ее жизни, в семье, в стране. Она жила в мирном, красивом, дружном. Ну как, чудесная у меня бабушка? Чудесная. Маленьких тенаков в Израиле. Тетя Люба тебя поздравляет и желает здоровья и счастья и всего самого лучшего тебе и твоим родителям. Долго-долго-долго идти долго по тропинке, идти долго по дорожке, то потихоньку бежать, то, пожалуй, то, конечно, то, наверное, верно, то, возможно, можно можно в Африку прийти. Встречу я кого-нибудь, то тому, кого я встречу, даже верю, не забуду, буду здрасте говорить. Здравствуйте, реки вот такой ширины. Здравствуйте, горы вот такой высоты. Такой ленивый, если ты такой пугливый, сиди дома не гуляй, ни к чему тебе дороги, косогоры, горы, буераки, реки, руки, ноги береги. Зачем тебе море вот такой ширины? Зачем тебе небо вот такой высоты? Неужели на том и конец? Конец! Концы в воду! Маловато, понимаешь? Маловато будет! Вот это мой размертик! О, Джонни! Я хочу как в синематографе. Прошу тебя, сделай монтаж.